Вам точно не понадобится ходить в аптеку. 100% поможет всем. Если попробуете эту смесь. Беру головку красного лука. Нужно убрать попку и верх. И в середине этой луковицы вырезаем дырку. Теперь берем зубочистку и проделываем дырки прям насквозь. Такой сироп поможет. Антибактериальное действие разжижает мокроту, способствует отхаркиванию и выводит токсины. И теперь в эту дырку заливаем мед. Такой сироп уберет сухой застаревший кашель, бронхит, воспаление легких и снимет все как рукой. Самый эффективный антибактериальное средство и поставит вас на ноги. Употребляйте такой сироп и будьте здоровы!